грибок. Еще грибок. Ой, что это такое? Ой, где это я? Скорей, скорее, зайчику нужна помощь. Что же ты стоишь? Бежим скорее. Ой-ой-ой, меня сейчас съест волк. Волк, не трогай зайчика. Маленьких обижать нельзя. Пустите, я больше так не буду, потому что я голодный. Я тебя накормлю вкусными грибами из леса. Так, вкусно. Спасибо. Я быстренько буду есть грибы. А куда мы идем? Узнаешь. Аристотель, ты сделал подарок для Лунтика? Я уже все сделал. Здравствуй, Лунтик. За то, что ты спас нашего друга, мы тебя хотим наградить. Это тебе. Что это? Это специальный браслет, чтобы переноситься по времени. Одеваешь его и оказываешься где захочешь. Спасибо, я домой. Меня там ждут мои друзья.